Всем привет! Продолжаем с вами беседовать о жизни и работе в Японии. Сегодня конкретно о жизни в Японии, об отношениях между японцами, японками и иностранцами, иностранками, о том, как познакомиться с японкой или с японцем, потому что те, скажем, места, моменты знакомства, которые сегодня буду озвучивать в видео, они работают на оба фронта, либо для знакомства с японцем, либо для знакомства с японкой. Начнем с того, что да, японцы и японки любят иностранцев, и если мы говорим о внешности, то больше популярностью будет пользоваться иностранцы европейской внешности. Это факт. Если у вас азиатская внешность, если вы афроамериканец, латиноамериканец, то популярность будет меньше. Но что есть, то есть. Поэтому я не буду говорить, что вот прям вот любой иностранец пользуется популярностью у японцев или у японок. Да? Здесь есть еще такой момент, что многие иностранцы, которые приезжают в Японию, почему-то стараются повесить, либо вешать вообще конкретно на себя корону, что вот я супер-мега красивый, популярный, и все японцы или японки мои. Я встречал таких ребят, я встречал таких девчонок, и скажу вам честно, что это не так. И да, японка не будет бросаться на каждого иностранца, японец тоже не будет бросаться на каждую иностранку. Зависит от внешнего вида, зависит от того, как вы ухожены, как вы одеваетесь, как вы себя ведете, как вы знаете японский язык. Потому что, несмотря на то, что есть браки между иностранцами, иностранками и японцами, японками, где нет японского языка, есть английский язык, но их очень-очень мало. Если говорить конкретно о рейтинге стран, президент которых является, скажем так, идеальными для японцев или для японок, то рейтинг выглядит следующим образом. У японок на первом месте уже давно не американцы, а парни с Европы. Это англичане, итальянцы, немцы, французы, испанцы. Далее идут уже Америка, затем Корея. Кстати, да, парни с Кореи пользуются бешеной популярностью сейчас в Японии, у японок. И затем уже идут парни с постсоветского пространства, скажем так. Это Россия, Белоруссия, Украина, Литва, Латвия, Эстония. То есть парни, скажем так, славянской внешности. Если мы говорим о японцах, то на первом месте, первые, так скажем, 3 места зачастую занимают как раз девушки славянской внешности. Это Россия, Беларусь, Украина, Литва, Латвия, Эстония. Затем уже Китай, Корея, Филиппины, Тай. Но если мы говорим о браках, то чаще всего японцы как раз таки женятся на китаянках, филиппинках, кореянках, девушках с Тайваня, ну и так далее, и тому подобное. То есть в основном, как правило, страны Ближней Азии, которые близки к Японии. Где познакомиться с японкой и опять же с японцем. Я буду дальше говорить только о японке, потому что вы можете, если с молодой девушкой, да, все эти методы работают, еще раз говорю, для японцев тоже. Первое и самое, наверное, распространенное место, которое я, кстати, тоже часто использовал, это интернет и социальные сети. Вообще сейчас у молодежи это очень популярно. Было популярно и в тот момент, когда я только приехал в Японию. Кстати, благодаря интернету я нашел первых друзей в Японии. Благодаря интернету я учил японский язык. Если мы говорим о социальных сетях, то здесь вам на помощь это Twitter, Instagram, Facebook, YouTube, TikTok, Line, да, японская. Telegram, наверное, вряд ли. Ну, наверное, можно еще сказать сюда, например, Mixi, да. Кстати, в Mixi это такая социальная сеть, она близка по оформлению, да, по состоянию это либо как ВКонтакте, либо как в Одноклассники. Именно там я познакомился со своей женой. Вообще, самым, наверное, лучшим способом будет являться Facebook и Twitter, если вы можете им пользоваться, потому что в Твиттере вообще проще всего найти, если не потенциально, да, японскую девушку себе, то потенциальных японских друзей, потому что там можно спокойно написать, если есть, да, вот видите, в конвертах можно написать письмо. Писать можно, в принципе, всем, кому хочешь. Главное, что вы писали, в основном лучше говорить, конечно, на японском языке. Я в свое время именно так и начинал, когда искал друзей для того, чтобы можно было потянуть свой японский язык. Писал я много, и практически все мне отвечали. Да, кто-то потом сливался, потому что не о чем было говорить, допустим, иностранец не был интересен, но именно таким образом я общался с японцами. Кстати, благодаря Твиттеру, да, первая девушка, которая появилась в Японии, она и пришла из Твиттера, причем она мне сама написала, и мы познакомились, когда я приехал в Японию, мы встретились и начали потом с ней встречаться. Таким образом, вот первое место, да. Следующий момент это бары, пабы, клубы для японцев и иностранцев, то есть где иностранцев довольно-таки много. Вообще это, наверное, одно из так распространенных мест, где можно пообщаться и на английском языке, и на японском языке, и где можно быстро, да, там, скажем, продвинуться в отношениях. Но есть такой момент, что
Допустим, японские парни, которые приходят в клубы или в такие пабы, в основном они ищут себе партнера на одну ночь, поэтому не нужно думать, что это будут серьезные отношения. Если мы говорим, например, о девушках, то в основном японки приходят в клубы, да, танцевать, развлекаться, повеселиться, а не для того, чтобы найти себе какого-то партнера на одну ночь, либо вообще того, за кого потом выйдут замуж. То есть несерьезные отношения, как правило, завязываются в данных местах. Я несколько раз был в японских клубах, и то, что там творится утром, это, конечно, знаете, такая жесть, можно сказать, потому что пьяные японцы, японки, основного правила японцы, они ищут девушку, да, чтобы потом ее уже в состоянии затащить в отель, совершить свое дело и распрощаться. То есть, в принципе, вот такой вот момент японских клубов, который лично я видел. Может, кого-то другой, но вот то, что я видел несколько раз, именно было только так. Поэтому утро в японском клубе это то еще удовольствие. Если говорим о самих японцах и японках, то очень часто место знакомства, где впоследствии они начинают встречаться и женятся, то это японские школы, это японские вузы, другие учебные заведения и опять-таки место работы. То есть большинство, да, кто знакомится прямо в школе, да, в старшей школе, например, да, в вузах, на работе, они так и заканчиваются браком. То есть это для Японии очень-очень характерно. В отличие, например, да, от иностранцев, которые специально ищут на сайтах. Об этом чуть позже. Поэтому, чтобы вы имели в виду. Следующее, получается, какое у нас? Третье место, да, где можно познакомиться, это мероприятия, вечеринки, которые направлены для того, чтобы познакомиться японцев и иностранцев, да, японок. Я был часто на таких заведениях, мероприятиях, притаскивал туда своих друзей тоже. Там все очень просто, потому что те, кто туда приходит, японцы и японки, они изначально готовы к общению. Они изначально готовы к тому, что к ним будут подходить иностранцы, иностранки. Поэтому там атмосфера довольно-таки приближательная, да. Там вас не будут, скажем так, ругать, наверное, за то, что у вас плохой японский язык или вообще будет говорить на английском языке. Поэтому там вообще проще всего. Хотя сейчас в основном я их не вижу, хотя раньше их было да, очень-очень много. Еще раз говорю, что я там был очень часто, я там познакомился с многими людьми, там я познакомился с несколькими девушками, которые впоследствии я встречался, но не сложилось. И как я сказал уже, да, у меня жена из Микси. Сейчас вообще, если мы говорим о Миксе, то сеть работает, но там очень мало людей, там очень мало японцев, очень мало иностранцев. И, наверное, можно сказать, что все ушли уже либо в Line, либо в Twitter. И еще сегодня я вам расскажу о двух местах, это, соответственно, 4 и 5 место, где можно познакомиться с японкой, но я вам особо не рекомендую. Итак, 4 пункт у нас это улица, то есть это пикап, да, это как по-японски звучит нампа. И почему не рекомендую, потому что там шанс реально познакомиться довольно-таки низкий, потому как современные японцы и японки на нампу не особо реагируют. Многие, как правило, просто убегают, либо вообще могут даже позвать полицию. Такие случаи тоже были. У меня есть знакомый, который сейчас уже вернулся в Россию. Он таким образом пытался, да, завязать отношения с японкой, но большинство было неудач. И один раз, да, девушка даже захотела вызвать полицию, потому что решила, что он какой-то маньяк. Почему так? Потому что, наверное, один момент – это знание японского языка. Если вы плохо знаете японский язык, то начнете представить, да, на каком-то странном языке, да, как говорится, там чисто набор слов, то понятное дело, что мало кто захочет с вами общаться. Если вы начнете пытаться, да, позвать на английском языке, причем да, девушка или парень не знает его, то тоже результат будет не очень хорошим. Кстати, о японском языке, что я часто говорю, что почему он нужен. Если вы познакомитесь, допустим, даже на английском языке, а затем начнете общение, встречаться, и вы не знаете японского языка, то зачастую такие общения могут сойти на нет, если тем более партнер не знает вообще английского языка. Есть у меня пример нескольких таких отношений друзей, когда знакомились, да, в интернете даже, уже в Японии, парень знал английский язык, девушка не знала его, и почему-то она думала, что постепенно парень будет учить японский язык, а в результате получалось, что он его не учил, и таким образом, то есть, как можно общаться, потому что она, получается, как-то искала, да, переводила, парень же тупо, да, использовал только английский язык и думал, что все очень хорошо. В результате они расстались. И 5 место, 5 пункт, где можно познакомиться с японкой или японцем, это не сайты, да, для знакомства, а приложения для знакомства, то же самое Tinder там,
и прочее, которых в Японии сейчас очень-очень много. Но почему я не советую? Потому что там очень-очень много мусора, много плохих людей, скажем так, много тех, кто пытается продать сексуальные услуги. Реально, я с этим сталкивался. Мне не раз писали девушки, что когда знакомые мои, да, русскоязычные, что познакомился парень, а в результате на свидание приходит какой-то полуманьяк, который почти сразу хочет затащить в отель, предлагает деньги и такое подобное. То же самое касаемо и японок. Там немало девушек, которые ставят на фотографии одно, в результате другое. Ну, я думаю, в любой стране это есть. И потом пытаются разными способами вытянуть с партнера денежку. То есть такие, да, лохотроны разные, там, аферисты и прочее. Поэтому я, если честно, по своему опыту скажу так, что лучше всего, наверное, знакомиться либо на рабочем месте, например, если вы работаете в Японии, приедете работать в Японии, либо на месте учебы, вдруг, например, японский вуз, институт, либо другое учебное заведение. В принципе, языковых школ тоже можно познакомиться, например, с учителем, да, с сотрудником школы. Ну и интернета, что говорил, что, да, социальные сети. Вообще, отмечу, что знакомство в социальных сетях у меня лично была вероятность реальной встречи довольно-таки высокая. Это и касаемо Микси, где я познакомился с большим количеством девушек, причем, несмотря на то, что, да, мне пишут, ты вот не особо симпатичный, я себя таким не считаю, и многие девушки мне сами писали в Микси, да, заводили знакомства, давай встретимся и так далее и тому подобное. Если мы говорим об, например, то же самое, да, как я сказал вам, Twitter, Facebook, Line, кстати, да, Line, чтобы вы понимали, это, в принципе, можно сказать, аналог, который сейчас есть, это Телеграма, да, по сути, я его в так считаю, либо мессенджера, да, то есть такое вместе, да, смещенное. Изначально был как мессенджер, да, бесплатный, сейчас там есть тоже различные каналы, новости и прочее, но там, кстати, очень много японцев, можно сказать, что практически у каждого японца есть Line, и сейчас, когда даже знакомятся, просят номер телефона, просят свой контакт, да, скажи Line, потому что Line, чем хорош, вы можете показать свой аккаунт, да, по штрих-коду, например, либо по поиску, да, название аккаунта, и затем, когда вам не захотелось общаться, да, с партнером, либо он там вам надоел, пристает, еще что-то, вы просто его блокируете и все, и он не найдет номер телефона, соответственно, не вычислит, где вы находитесь, где вы проживаете. Дорогие друзья, товарищи и други, вот такое видео о том, как познакомиться с японцем или японкой. А тебе хочу только добавить то, что внешность пусть не всегда и влияет. Да, как я сказал, что европейки пользуются больше популярностью, в отличие, например, от парней и девушек азиатской внешности. Но нужно следить за своим внешним видом, это от себя добавлю. То есть, если вы, например, одеваетесь, ну, как скажем, как гопник, либо, да, как-то во все черное, либо как какой-то деревенский парнишка, либо девушка, то шанс того, что с вами захотят познакомиться, он будет стремиться к нулю вообще. То есть отношение к внешнему стилю японцев и японок тоже своеобразное. И все-таки, если вы хоть немножко стильно одеты, то шансов познакомиться с японцами и японками у вас все-таки будет побольше. Понятное дело, что нужно и парням бриться, да, как мне говорили, допустим, японки обожают небритых парней. Это ерунда. Японки не любят небритых парней, это факт. И если у вас есть растительность на лице, парень, то я вам рекомендую ее сбрить, потому что таким образом вы увеличите свой шанс, если у вас есть, да, конкретная цель, чтобы познакомиться с японской девушкой. Дорогие друзья, товарищи и други, как я уже говорил, я с YouTube никуда не ухожу. Видео как выходили, так и будут выходить. Единственное, что я теперь делаю субтитры к данному видео, они будут на разных языках, на японском в том числе. Поэтому, если меня смотрите в первый раз, либо уже подписаны, знаете, что я никуда не пропаду. У меня сегодня все. Я желаю вам удачи, не болейте. С вами был Пых. До скорой встречи. Пока.